пошла на беду сердцам молодецким и на зависть своим подружкам. Мать не слышала в ней души, и труженики Божии, честные отцы Китаевой пустыни, умильно и приветливо глядели на нее, как на будущего своего собрата райского, когда она подходила к ним под благословение. Что ж, милая Карпинка, так называл ее всякий, кто знал, стала вдруг томна и задумчива. Отчего не поет она больше, как вешняя птичка, и не прыгает, как молодая козочка? Отчего рассеянно глядит она на все вокруг себя и не впопад отвечает на вопросы? Не дурной ли ветер подул на нее? Не злой ли глаз поглядел? Не колдуны ли обошли? Нет, не дурной ветер подул, не злой глаз поглядел, и не колдуны обошли ее. В Киеве, наполненном в тогдашнее время ляхами, был из них один по имени Казимир Чепко. Статен телом и пригож лицом, богат и хорошего рода, Казимир вел жизнь молодецкую, пил венгерское с друзьями, переведывался на саблях за гонор, танцевал краковяк и мазурку с красавицами. Но в летнее время, наскуча городскими потехами, часто целый день бродил он по сагам днепровским и по лесам вокруг Киева, стрелял крупную и мелкую дичь, какая ему попадалась. В одну из охотничьих своих прогулок встретился он с Карпинкою. Милая девушка от природы робкая и застенчивая, не испугалась, однако ж, ни богатырского его вида, ни черных закрученных усов, ни ружья, ни большой легавой собаки. Молодой пан ей приглянулся. Она еще больше приглянулась молодому пану. Слово за слово он стал ей напевать, что она красавица, что между городскими девушками он не знал ни одной, которая могла бы поспорить с нею в пригожестве. И мало ли чего не напевал он ей. Первые слова лести глубоко западает сердце девичье. Ему как-то верится, что все сказанное молодым красивым мужчиною сущая правда. Карпинка поверила словам Казимира. Случайно или умышленно они стали часто встречаться в лесу, и оттого теперь милая девушка стала томна и задумчива. В один летний вечер пришла она из лесу позже обыкновенного. Мать пожурила ее и пугала дикими зверями и недобрыми людьми. Карпинка не отвечала ни слова, села на лавке в углу и призадумалась. Долго она молчала. Давно же мать перестала делать ей выговоры и сидела так же молча за пряжей. Вдруг Карпинка, будто опомнясь или пробудясь ото сна, взглянула на мать свою яркими черными своими глазами и промолвила вполголоса: «Матушка, у меня есть жених». «Жених? Кто?» — спросила старушка, придержав свое веретено и заботливо посмотрев на дочь. «Он не из простых, матушка. Он хорошего рода и богат. Это молодой польский пан». Тут она с детским простодушием рассказала матери своей все, и знакомство свое с Казимиром, и любовь свою, и льстивые его обещания, и льстивые свои надежды быть знатною паней. «Берегись», — говорила ей старушка, сомнительно покачивая головою, «берегись лиходея. Он насмеется над тобою, да тебя и покинет. Кто знает,
шею у иноверца, у католика. А и того еще хуже. С нами сила крестная. Если в виде польского пана являлся к тебе злой искуситель, ты знаешь, что у нас в Киеве за грехи наши много и колдунов, и ведьм. Лукавый всегда охотнее вертится там, где люди ближе к спасению. Карпинка не отвечала на это, и разговор тем кончился. Милая невинная девушка была уверена, что ее Казимир не лиходей и не лукавый искуситель, и потому она с досадой слушала речи своей матери. Он так мил, так добр, он непременно сдержит свое слово и теперь поехал в Польшу для того, чтобы уговорить своего отца и устроить дела свои. Можно ли, чтобы с таким лицом, с такой душою, с таким сладким, вкрадчивым голосом он мог иметь на меня недобрые замыслы? Нет, матушка на старости сделала слишком недоверчиво, как и все пожилые люди. Таким нашептыванием легковерного сердца убаюкивала себя неопытная молодая девушка, а между тем мелькали дни, недели, месяцы. Казимир не являлся и не давал о себе вести. Прошел и год. О нем ни слуху, ни духу. Карпинка почти не видела света Божьего. От света померкли ясные очи. От частых вздохов стеснила грудь ее девичью. Мать горевала о дочернем горе. Иногда плакала, сидя одна веткой своей гадки за пряжею, и, покачивая головой, твердила: не быть добру. Это наказание Божие за грехи наши, за то, что несмысленное полюбила ляха иноверца. Долго тосковала Карпинка, бродила почти беспрестанно по лесу, уходила рано поутру, приходила поздно ночью, почти ничего не ела, не пила и иссохла, как пылинка. Знакомые о ней жалели и за глаза толковали то и другое. Молодые парни перестали на нее заглядываться, а девушки ей завидовать. Услужливые старушки советовали ей идти к колдуну, который жил за Днепром в